Приветствую, друзья! Сегодня буду проверять лайфхак о том, как разжечь костер из подручных средств. Итак, первый способ, который я буду пробовать, это фольга и батарейка. Второй способ, это у нас будет марганцовка и сахар. Итак, берем фольгу и отрезаем полоску примерно шириной 1 сантиметр. Так, далее. Сейчас здесь нам надо в середине еще заузить. Именно в этом месте и будет фольга нагреваться сильнее. Пробую первый раз я, поэтому как на самом деле есть, так и, собственно, и будет у нас происходить. Итак, у нас уже 50-й дубль. Вот сделали вот такую фольгу. Взял я, нашел новую батареечку. И давайте будем пробовать. Приходим к выводу, что здесь у нас слишком толстая, надо еще заузить. Еще подрежем. Так, и пробуем снова. Так, заузили мы еще. И пробуем. Итак, в итоге я вообще разорвал нашу фольгу. И вот пробуем. Я начинаю прислонять кончик. Нет-нет, да немножко начинает... Давайте искру. Нагреваться, да. Вот, видите? Ух. Но, видимо, уже батарейку мы просто посадили здесь. То есть, по сути дела, у вас один только шанс. Надо дуть еще. Так, давайте проверим сейчас второй способ. Взяли мы вот дощечку, ну, палочку, что у вас там будет в лесу. И надо сделать здесь нам сейчас ложбинку. Проковыриваем ложбиночку. Итак, второй палочкой подгоняем эту ложбиночку, чтобы они более-менее совпадали, чтобы не было зазоров между деревяшками. Итак, ну вот, ложбинка готова. Вроде две деревяшки сейчас стали плотно здесь ходить. Но и в то же время как бы плотно, и в то же время свободно. То есть они ездят. И зазоров между ними минимально. Итак, делаем пропорцию такую: 9 частей марганцовки, 1 часть сахара. Ну, мы сделаем на глаз примерно. Ну, вот, предположим, это у нас 9 частей марганцовки и сахара. Ну, вот, наверное, это будет 1 часть сахара. И сейчас все это дело перетираем. Здесь я уже подготовил сено, на всякий случай. Это трава сухая. Да. О. Ну, смотрите, ребята, вот этот способ мне куда больше нравится. Но единственное, что, ну вот я не успел подложить сено. Но не успел я подложить сено, да, марганцовка уже выгорела, но этот способ мне больше нравится. То есть, видим результат, он сразу же практически загорелась. Но единственное, что вопрос в другом. Будет ли у вас марганцовка с собой где-то в походе? Сахар может быть, да. А вот насчет марганцовки я не уверен. Итак, ну давайте подведем итог, что у нас получилось. В итоге марганцовка с сахаром оказался все-таки лучший способ. Буквально немножко я потер, и она уже сразу воспламенилась. Единственное, что я не успел подложить сено. А так теоретически можно снова в эту же ямку было снова насыпать марганцовки свежей, сахара и
и снова потереть, она бы загорелась. По поводу фольги и батарейки, конечно, способ неоднозначный. Возможно, у меня батарейка слабая. Возможно, фольга какая-то не такая. Ну, буду пробовать я еще. А так, на этом ролик мой все, я заканчиваю. В комментариях напишите, друзья, может быть, еще какой-то мне способ проверить. Напишите в комментариях, я его постараюсь повторить. Ну, а на этом все. Кому понравилось, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока-пока.